Старая федерация, насколько мне известно, включила Ищенко. Як он не попал не в склад официальной делегации, это вопрос до фирмы, которая их формировала. Нынешняя влада до списків никакого отношения не имеет. Первое, я к формированию этих списков не имею никакого отношения. Более того, нынешний состав федерации тоже. На игры будут летать те, кто имеет прямое отношение к Федерации футбола. Это... Представителі Вігіаної Федерації це бізнес-партнери, це спонсори і тренери, які вкладывают свій труд в підготовку футболістів і для команд професіональних, і тим більше для зборних команд. Я не заперечую, що Іщенко мав право, але в першу чергу має право багато тренерів, які більше зробили для розвитку дитячого юначного футболу, перш за все для підготовки тренерів. Як у нас зараз є проблема для підготовки футболістів, збірній команді, юнацькій, молодіжні і в національну збірну. Тому питання стоїть таким чином. Якщо клуб забажав це зробити, то це потрібно робити не за кошти федерації. Вже дійшло до того, що я знав, тому що Значит, я не лічу, але сознательно приїхав. Ну, это уже, знаете, это, кстати, от Лука от лукавого, или, так сказать, даже не хотелось бы о такой мелочевке говорить, потому что мы, так сказать, до низу, так сказать, дойдем. А посему для меня лично это очень неприятный момент, потому что я не частное лицо, значит, это а все-таки, значит, человек, который много лет проработавший, кстати, и в Федерации футбола, да, и сегодня, значит, тот участок, который я выполняю по просьбе, опять-таки, Федерации футбола в центре лицензирования, значит, все-таки я считал, что, значит, какие-то дает мне возможности, я не говорю о правах, возможности все-таки смотреть такие матчи вживую, а параллельно, допустим, решить те вопросы клубные, которые перед мной были поставлены руководством клуба. Функционеров такого уровня, как ПОПО, у нас в стране можно на пальцах одной руки пересчитать. Это функционер очень высокой в квалификации, очень высокой. Поэтому, значит, не знал, не видел, это вообще не мое. Ну так, ребята, ну давайте же мы это в цирк превращать не будем. Значит, достаточно было сказать о том, что да, так сказать, Такое было принято решение таким-то таким-то человеком, который отвечает за это. Но я же за столько лет, наверное, тоже знаю, кто в федерации отвечает за решение данных вопросов. Если вся энергия господина Попова будет направлена во благо футбола, тогда эта федерация будет работать качественно. А если это будет направлено на такие вот дела из-под тяжка, так, значит из-за угла, то пользы от этого будет мало.